Стоят деревья у воды, и полдень с берега крутого закинул облака в пруды, как переметы рыболова. И в этот невод точно в сети толпа купальщиков плывет. Мужчины, женщины и дети. 5-6 купальщиц в лазняке выходят на берег без шуму и выжимают на песке свои купальные костюмы. И наподобие ужей ползут и вьются кольца пряжи, как будто искуситель змей скрывался в мокром трикотаже. О, женщина, твой вид и взгляд меня ничуть в тупик не ставят. Ты вся как горло перехват, когда его волненье сдавит. Ты создана как бы в черне, как строчка из другого цикла, как будто, не шутя, во сне из моего ребра возникла и тотчас вырвалась из рук и выскользнула из объятий. Сама смятенье, испуг и сердце мужеского сжатие. Баба Поля очень любит стихи. Они про любовь. И вы любите. Все ради любви делайте. Ради любимых. Дорожите каждым мигом, каждой секундой.